Вітаю вас, паважаныя тэлегледачы. Я ўпэўнена ў тым, што многія з вас вельмі часта ў жыцці задаюць сабе наступныя пытанні. У чым сэнс жыцця? Дзеля чаго я прыйшоў у гэты свет? Што застанецца пасля мяне? Асабліва востра гэтыя пытанні стаяць перад асобамі творчымі, таленавітымі. Як найбольш поўна раскрыць сябе, як скарыстаць шанец і чым прыходзіцца ахвяраваць дзеля дасягнення сваёй мэты. Пра гэта і не толькі мы сёння пагаворым з вядомым акцёрам, рэжысёрам, мастацкім кіраўніком рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі Александром Гарцуевым. А дапамогуць нам у гэтым унікальныя кінавідэафонды Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. О, молодость, молодость, сколькі з табою прыгод падчас горкіх ідзе для людзей. Ты сэрца узбурыш, гульнеш ты з душою, ты ломячы думкі, кроў смокчыш з грудзей. Я так жа, змагаючы долі завею, надзеі вялікія сніў. Будовал. Ты ж молодость мачехой стала моею. Эх, что говорите, тебя я не знал. Александр Гарцуев нарадзіўся 15 чэрвеня 1959 года ў Беларусі у сям'і настаўнікаў. Дзяцінства прайшло ў горадзе Гродна. Адразу пасля школы Александр паступіў у Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут на акцёрскае аддзяленне. Па заканчэнні інстытута быў прыняты ў трупу Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. У гэтым тэатры ў якасці акцёра і рэжысёра праслужыў 32 гады, сыграў дзесяткі роляў і паставіў некалькі спектакляў. У 2000 годзе скончыў рэжысёрскі факультэт Расійскага інстытута тэатральнага мастацтва. Стажыроўку праходзіў у Маскве пад кіраўніцтвам знакамітага рэжысёра Леаніда Хейфіца. З 2012 года Александр Гарцуев мастацкі кіраўнік рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі, заслужаны дзеяч мастацтваў Рэспублікі Беларусь, лаўрэат нацыянальнай тэатральнай прэміі, прызёр беларускіх і міжнародных тэатральных фестываляў, узнагароджаны медалём Франциска Скорыны. Прежде чем стать режиссером, у вас был довольно бурный, многолетний роман, связанный с актерской профессией. Правда ли, что мечтали с 8 лет стать актером? Вот первое, что мне пришло в голову, я хочу быть актером. А с чем это связано? Кажется, какую-то книгу прочитал, детскую, об актерской профессии. Почему-то очень впечатлился. И стал интересоваться театром, стал интересоваться кино. И, знаете, вот ничего не поменялось. Вот как-то так вот. Первая и последняя профессиональная любовь, наверное, бывает и так. А помните ли вы ваши первые ощущения от выхода на сцену? Ну что ж, я прекрасно помню свой первый выход на сцену в театре Янки Купалы. Я помню даже число, месяц и год. Это было 14 сентября 1980 года. Почему запомнилось? Ну, во-первых, первый выход, а во-вторых, это действительно день рождения театра Янки Купалы. Именно 14 сентября 1920 года был показан первый спектакль БДТ, тогда назывался Белорусский державный театр. Именно в этот день, в 80-м году, отмечалось 60-летие. Это был наш первый выход с Виктором Манаевым на сцену. Мы вместе пришли в театр, и я это запомнил на всю жизнь. Конечно, мне казалось, что смотрят все только на меня. Хотя мы сидели в Павлинке, в массовке. Зрители смотрели на Павлинку, на пана Быковского. Но да. актеры, которых было там более 20 на сцене, конечно же, посматривали, что это за два таких новеньких парня, молодых пришли. И как они себя чувствуют. Чувствовали они себя плохо. Морда была красная, как говорят,
от волнения, от того, что от внимания какого-то, от ощущения того, что твоя мечта сбылась, и ты на сцене академического театра, и ты всегда хотел сюда попасть, и вот ты попал, и ты сидишь в этой прославленной сцене среди прославленных актеров, тогда еще живых, знаменитых актеров театра Янки Купала. Это был и счастливый, и страшный день одновременно. Поэтому запомнил на всю жизнь. Скажите, пожалуйста, Александр, а вы помните, когда вы впервые попали на телевидение и что это за работа была? К сожалению, не помню, но помню, что это было как-то сразу. В те годы активно работала литературно-драматическая редакция телевидения, и приглашали очень много и на какие-то поэтические записи, и спектакли телевизионные. Как раз сейчас я предлагаю посмотреть на экран и вспомнить одну из ваших первых работ. Вот интересно, вы вспомните, что это? Да, вот интересно, мне самому интересно. Я не веру, каб быў закон катаваць чалавечы характар. Я не веру, каб быў дазвол замяняць у паэзіі душы фізкультурнай гульнёй у футбол, апісаннямі мора і сушы. Толькі з ясных глыбінь нутра падымаецца творчы геній. Толькі так пачынаецца ігра чорнай подласці і сумлення. Вось чаму і не хачу і не магу адзіноты свае патурыць. Я самотных людзей берагу і здымаю з іх тонкую скуру. На далоні душу бяру, разразаю на часткі глыбока, і тады давяраю пяру. І тады станаўлюся пророком. Да, пожалуй, это чуть ли не первая работа. Знаете, я еще даже и не в театре. Это только-только закончил институт, это был июль месяц. Я еще в театр не пришел. По-моему, там снималась еще студентка Зоя Белохвостик. И кто же знал, что жизнь потом нас соединит. Мне здесь 21 год. Ай-яй-яй-яй. Да, это, пожалуй, может быть, даже и первая работа на телевидении. Вот и она. Напиши, коли ты поэта, биографию нечей души. Проживала там неколи неде молодая такая Кармен. Не то леди, не то миледи, не то у Слуцку, не то у Карме. Значить, вам написать агітку, каб ішоў парфумовый товар. Не то з жалем, не то з агідай поглядела дзяўчына у твар. Еще один фрагмент из наших фондов. У вас на этот раз главная роль в кино. Ой. Алина! Алина, подожди. Ты отнял у меня все. Разум и совесть. И даже квартиру. Алинушка, я знаю, что ты ждала эту квартиру, но пойми меня, я должен был как-то устроить семью, прежде чем уйти. Перебьемся мы с тобой. Не ври себе. Вчера видела тебя здесь с сыном. Вы оба так смеялись. Вам ведь было хорошо, правда? Да. Мне стало стыдно. Больше так нельзя, это преступно, пойми. Наверное, ты права. Да. Я никогда этого не видел с тех пор. Недавно, вот видите, актриса московская Белозерова Галя как-то связалась со мной. Она живет где-то в Европе и просила найти этот фильм. Я не смог найти. Ой, как это все интересно. Ведь прошло уже опять, действительно, сколько лет прошло? Да почти 40. Мужественный ты парень. Нелегко тебе будет. А я физкультурой занимаюсь. Жаль, Кривицкий. Жаль. Я ведь тебя в главное метил. А я не возражаю. Нравишься ты мне, Кривицкий? Александр, я знаю, что отработав 2 года в театре, вы идете служить в армию. Как вам армейский, скажем так, опыт пригодился в вашей жизни и в вашей работе? Тяжело служить в армии. Что там врать? Тяжело. Как в уставе написано, воин должен стойко выносить тяготы и лишения воинской службы. Да. Это правда. Есть тяготы, есть лишения. Ну, если надо, значит надо. Этот опыт пригождается всю жизнь.
Я замечаю ребят, молодых актеров, которые не служили. Я вижу некая, ну, скажем так, инфантильность, элементы инфантильности присутствуют постоянно и всю жизнь. Знаете, чему армия учит? Отвечать за себя. Ты должен сам за себя отвечать. Ты должен сам думать о себе. Нет мамы, нет папы, нет тети, нет няньки. Накладывает ли ваша профессия отпечаток на ваш характер, на ваше поведение? Конечно же, те герои, те образы, с которыми ты сталкиваешься, не могут не повлиять на формирование тебя как личности, Так. как человека, как и литература, с которой ты знакомишься. Конечно же. Но кривляться в жизни, я знаю, что есть среди нашего брата-актера и такие, исполняющие какую-то роль. Но это как-то сразу видно, это понятно, и это очень глупо быть не самим собой в жизни. Это глупо. Мы вновь обратимся к нашим фондам. Сейчас посмотрим небольшой фрагмент. Что это и кого вы играете? Родима, дай мне однойче забыться на тебе, расстаться с тобою, стратить тебе, каб я задыхаючыся ад ностальгіі, мог нягоднік яшчэ больш зразумець, як я люблю цябе. К сожалению, я уже не помню, но судя по, скажем так, декорации, по прическе, по тематике текста, быстрее всего это что-то связано. Возможно, это Костусь Калиновский. Правильно. Радима, калі ты любіш мяне, не карай гэтак сурова. Не дазваляй мне такога жаху стратить тебя. Скажите, пожалуйста, а вот сегодня уже, будучи режиссером, вы часто показываете актерам, как нужно играть? Конечно же, я объясняю, конечно же, я раскладываю ситуацию. И вот не хватает какого-то последнего манка. А как это? То есть какова степень эмоциональности или каков направление и вектор мысли. И, конечно же, я пользуюсь методом так называемым, который называется показ. Александр, у вас творческая семья, супруга актриса, дочь актриса, все талантливые, амбициозные. А мой вопрос, а кто в доме хозяин? Кто хозяин? Ну, кто Собака главный? считает, что я. Так. Ну, я не знаю, почему она так считает. Ну, то есть собака выбирает, кто, как там, лидер в стае, да? А у вас все девочки получаются? Да, все девочки. Так. Но она считает, что я. На самом деле, да мы не делим эту власть. Занимаемся одним делом, да и живем дружно. Близкие, безусловно, требуют и заботы, и внимания. Но вы, как руководитель театра, в котором тоже много актеров, которые тоже нуждаются и где-то в вашей опеке, в вашем внимании. То есть не наступает ли у вас момента какого-то выгорания? Наступает. Надеюсь, что ненадолго. Знаете, вот опустошение. Эмоциональное опустошение, усталость. Молю только Бога, чтобы оно не было навеки вечное. Просто вот устал, отдохни, отвлекись. А как вы отвлекаетесь, как вы отдыхаете, что спасает? Вот вы не поверите, созерцание природы. Я люблю поехать к себе на далекий хутор, который у меня есть на границе с Литвой. Не то чтобы бездумное состояние, знаете, но природа действительно освежает, она отрезвляет, она возвращает вот зелень вокруг, вот воздух, вот там много очень зверей почему-то. И как-то через день ты вдруг успокаиваешься. У тебя возвращается какая-то основа. Мне там очень хорошо работается. Я каждое лето либо перевожу пьесу, либо делаю некую по мотивам инсценировку. То есть готовлюсь к сезону там. У меня очень хорошо там все как-то очень быстро и лихо получается при помощи компьютера. Мысль хорошо работает.
Вот, то есть я не бросаю цивилизацию, я не ухожу от нее, но под другим углом могу взглянуть на то, что я делаю, так сказать, с расстояния 200 километров на свою минскую жизнь. Мы еще слышали, Александр Федорович, что у вас здесь и банька Да есть. вот там внизу у ручья. Крутой склон, и прямо там внизу баня по-черному, по-настоящему. Тут, ой-ой-ой. Ну, интересно. Неужели 10? Да, 10 лет. Ну что, приглашайте в дом. Да, давай, пошли. Пойдемте греться. Печка там, я думаю, что уже разгорелась. О, замечательно. Александр, я предлагаю вновь вернуться к вашим актерским работам. И сейчас мы посмотрим небольшой фрагмент. И здесь вновь дуэтная сцена. Вы и Зоя Белохвостик. Вот интересно. Ты ведаешь, что ты наробила? Ты ведаешь, что ты наробила? На мені ж люди пальцем показують. Ти ж і себе, і мене, і матку у грязь утоптала. Ну ладно, ну було там у тебе що до його, ну було і все, разом з ним на той світ пошло. Песком жовтеньким засипано, і що ж, і так рита? Так не, розоделася, поїхала. Букетик взяла, на грудь йому бухнулося, сльози проливала. А ти про мене подумала? Ти подумала про мене? Зараз же весь леспромсгаз стогне, ну як же? Глядіть, відкрилося, вот же, усім видать. Ну, що мені зараз робити, як мені на тебе глядеть, а? У нас же з тобою все було договорено, помниш? Ось ти і тягнула, покуль все разом з своїм хабалем у могилу не закопала. Над чем задумались? Сльози проливала. Да хорошо играю. Ну, потому что я вижу, что уже поработал в театре, уже роль выстроил. Хотя, видите, для меня вот как в первый раз вижу. А скажите, пожалуйста, вот с Зоей вы уже сколько? Вы сказали 35 лет, да? То есть Да. более 30 лет. 35 точно. А вот такие бурные Разом з своїм хабалем у выяснения могилу не отношений закопала. случались? Вот такие. Ну, я имею в виду по накалу страстей. Всяко бывало. Ненавижу. Ты думаешь, я його сьогодні поховала? Я тебе з'їздила і при усіх людях поховала. Гэта тебе з сьогоднішнього дня вже більш нема. А ён застався. Со мною застався навсегди. Зрозумів? Тому що я його любила. А тебе ні. Скажите, пожалуйста, а есть ли секрет семейного счастья и в чем он? Любовь и сопутствующие, идущие рядом понятия, как уважение, как человека прежде всего, как мать твоих детей. Страсть, она уходит, страсть как таковая, а остается любовь. Вот она, наверное, остается всегда, если она настоящая. Молодые люди зачастую страсть путают с любовью, но я и сам этим грешил. Это разные вещи. Я предлагаю сейчас посмотреть еще один фрагмент. Это также ваш актерский дуэт в одном из лучших спектаклей Валерия Раевского. Бач ти, королевна якая. Твой Андрей, може, тебе ближей знайшов, чим за 10 верст тягатися. А ти чого чапляєшся? Як Андрей прийде, так боїшся, тепер так сміли. Наполохалися мы твоего Андрея. Но спектакль действительно один из краеугольных. И не только в судьбе Валерия Николаевича Раевского, а вообще в палитре Купаловского театра знаковый спектакль. Вы знаете, очень, казалось бы, простая пьеса. Он смог рассмотреть в ней философское начало. Раскрылась история народа. Я вот благодарен Валерию Николаевичу. Вроде как я у него не учился, но я учился у него, наверное, всю жизнь. Вот этой способности чувствовать материал.
А дядьку Петраку женихи да кавалеры не потребные, и он на хуторанских сподяється. А хуторанські не такі ледаки, як ти. От сестрину твоєго батька, он тобі посміється. Сказав усе, значить що? Александр, актерская профессия подневольная, как говорится, не мы выбираем, нас выбирают, и как это часто не совпадает. Что же делать в таких случаях актеру? Хороший вопрос. Я буквально, может быть, вчера именно так говорил студентам, будущим актерам, которых я преподаю. Я говорил о том, что нужно это брать за аксиому. Такова профессия. Не вы выбираете, вас выбирают. И все, что вы можете сделать для того, чтобы хоть как-то повлиять на эту ситуацию, вот этой зависимости, представлять из себя что-то. Быть кем-то. Значить что-то. Надо работать над собой. Либо уходить из этой профессии. Вот я руководитель труппы, да, театра. Я знаю, что кто-то обижен, кто-то считает несправедливым свою некую незанятость. Но я ведь тоже был когда-то по ту сторону баррикад. Я тоже был где-то обижен неполной занятостью. Теперь могу сказать, кто хочет, кто может, тот добьется, тот сможет. Нужно доказывать. Профессия такова. Нельзя жить успехами вчерашнего дня. Каждый раз, каждую роль ты должен доказывать. Молодой актер приходит, он играет маленькую роль. И играя маленькую роль, я вижу, что он ее играет так, что я попробую его уже в большой роли. И обратный вариант. Он играет эту маленькую роль, я вижу, что он и ее-то сыграть, похоже, не может. И я понимаю, что я не займу его в большую роль. Вот и вся технология. Да, актер – это зависимая профессия. В каком-то смысле мы ее называем между собой женская профессия. Ну, от того, что ты вот вроде как под кем-то все время. Ну, что делать? Такова работа. Зато она интересная, если у тебя все получается. Там что, сдается, жонка Демьяна Демьяновича? Ага, подшипела собі ніякого Писарчука. Так. И трасцы ей не возьми. Выгуляется, выспится. Постояла бля станка зранку до вечера. Не стояли б кавалеры в голове. Не, ну, умудряються все ж таки люди так жить, быццам ніякай войны нема на свете. Люди там кроў проливают за родиму. А гэта его, ну, взять хотя бы гэтага Демьяна Демьяновича. Живе собі припіваючи. І в армію ж не беруть. Хотя здоровий як бык. Якая там армія? У його, браток, знаєш, яка бронь? Ні один снаряд не проб'є. Ось так. Лена Давыдько. Начало 90-х, мне кажется. Какой-то юбилей Крапивы, наверное, был или что. Но это милый человек, как мне кажется. Интересно, интересно. Я никогда не видел. Вы знаете что? Очень важно то, что это все сохранилось. И то, что это можно посмотреть. То, что это никуда не пропало. Все-таки это история и телевидения, и личной жизни, скажем так, и профессиональной жизни. И, казалось бы, куда-то снимается, мне казалось, никогда нету этого. Это очень важно, это хорошо. Это прекрасно, то, что есть эти фонды, и то, что ими можно воспользоваться, и то, что можно это увидеть, то, что можно вспомнить. Ну, что тут говорить? Все-таки слои культуры какие-то не пропадают. Это, случайно, не Виктор Сергеевич Манаев? Зробите ласку. Допоможите, Демьян Демьянович, мы не постоим. Что ж вы от меня хочете, коли ласка? 5 бочек цементу до зарезу треба, Демьян Демьянович. И что, вы за такой дробязы достать не можете? Ну, а где же ее можно достать? Нет, ну вы у Бляхмана пытались? Пытались. Ну, а у Пузанова? И у Пузанова так само. А у Толстозадова? У Толстозадова?
Так само и у Толстозадова Ну и пытались. что? Каже, нема. Ну, вы идите, скажите, что Демьян Демьянович просит. И что, будзе? Товарищ, ну, коли вы лишите, что я кидаю слово на ветер, то на вашего до меня звертайтесь. Дем'ян Дем'янович, даруйте, дякую вам за это, дякую. Александр, я понимаю, что вы очень заняты в театре, но все же, когда выдается свободная минутка, чем вы любите заниматься дома? Ну, кроме чтения, естественно, читать нужно много, и сейчас, правда, зрение совсем село, приходится пользоваться монитором и огромными буквами. Так уж сложилась жизнь, что все крутится вокруг профессии. В свободное время я преподаю в Академии искусств. Это очень много отнимает времени, это отнимает очень много усилий. Ну, это уже не театр, это будущее театра. Поэтому моя жизнь делится, собственно говоря, на театр и Академию искусств. Если вы спрашиваете о хобби, ну, не сложилось. Мой тесть приучал меня к рыбалке, а мне как-то рыбок жалко, вы знаете, вот как-то. Я не охотник и не рыбак. Гастроли, поездки, фестивали, Академия искусств, репетиции, премьеры, интервью. А я-то думала, вы скажете, сядем с женой и начинаем музицировать. Музицировать это было давно, к сожалению. Я действительно человек музыкальный, и Зоя тем более. И тогда, вот в 80-х годах, я даже сам сочинял песни и музыку, Зоя сочиняла стихи. Мы делали какие-то такие вот дуэты. От грымот дрыжали оканицы, липнул брук пякучая смола. Что с того, что летом навальница? Ты шел, и я к тебе шла. Я и шел, и ты ко мне и шла. Сейчас немножко так все архаично выглядит слегка, но тем не менее это было. Вы знаете, что гитара до сих пор у меня это есть. Это хорошая Кремона, тогда купленная, дорогая. Вот она есть. Правда, я не знаю, лет 15, наверное, не открывал ее, не доставал. Стоит там в углу как память. Нам пред 200 стался гэты липень. То погода, то дожить и мгла. Что с того, что розные были мы? Ты шел, и я к тебе шла. Я и шел, и ты ко мне шла. Александр, согласитесь, многие актеры недовольны тем, как складывается их творческая судьба, но очень немногие решаются на какой-то шаг, чтобы изменить свою, в том числе и творческую жизнь. Вот как случилось у вас? Что послужило тем толчком? Знаете, такое понятие есть. Кризис среднего возраста. Он у меня наступил рано. Где-то году 92-93, когда мне было 33-34 года, и наступили тяжелые в материальном плане 90-е годы. Я очень серьезно задумался о своей целесообразности пребывания в театре в качестве актера. Я так скажу, на первые роли я не вышел. Довольствоваться вторыми и третьими, получая мизерную зарплату, ну как-то очень сильно задумался, скажем так, мягко. И я был близок к тому, чтобы оставить театр вообще. Ибо были предложения заняться бизнесом. Я закончил математическую школу, и некие способности такие, скажем так, у меня есть. Были, наверное. И я серьезно подумал о том, чтобы оставить театр. Многие тогда это делали, очень многие. Очень многие способные, талантливые люди оставляли это малооплачиваемое
и никак душевно нереализуемое занятие, как театр. Меня уже не устраивало то, что происходило в театре. Я видел какой-то театр другой. Тогда стало к нам прорываться некие европейские тенденции. И то, что происходило в Белорусском театре, казалось очень таким старообрядным, таким махровым, таким рутинным. И, уходя из театра, захотелось мне, ну, скажем так, грохнуть дверью. Сказать, вот такой какой-то вот у меня был план поставить спектакль, который пройдет 1-2 раза. Все скажут, что ерунда собачья, тем более, скажу я, и уйду. Потому что было куда уходить. Я поставил спектакль, который назывался «Кровавая Мэри». И вышло все наоборот. Почему-то его не то чтобы закидали, его наоборот возвели в ранг каких-то открытий театральных того времени. Мы объездили с ним, клянусь вам, пол Европы. А про СНГ я уже не говорю, просто везде, на всех крупнейших фестивалях. Везде были победы, либо призовые места. И тут жизнь заиграла какой-то другой краской. Я не знаю, кто это там придумывает, там выше. Кто-то меня оставил, зачем-то оставил. Я уходил. И вдруг я почувствовал вкус вот этой новой профессии. Вкус режиссуры, вкус, оказалось, это гораздо интереснее, нежели просто исполнять роль. Придумывать спектакль, придумывать целую историю оказалось гораздо интереснее, тем более, чтобы вроде как получилось. И вот тут, наверное, было начало новой профессии. Ну а потом пошло, потом я уже ставил спектакли параллельно, учился в Москве. Александр, а у меня сейчас вопрос. Вот то, что мы увидим на нашем экране, это режиссерский дебют? Ведь... Давайте сначала посмотрим. Давайте, потому что вы рассказываете про один спектакль, да. А мы хотим предложить фрагмент из другого спектакля. Я догадываюсь, какой. Я живу на приватной, безвыходной квартире. Я малюю выдатно на шалёсткой паперы. Не роблю я халтуры, заробляю гроши. Як малюю з натури, а выходжу роскошу. Ну, манера исполнения мне как-то напоминает одного певца. Кого? Выходцем тоже из Беларуси. Солодуху, что ли? Нет, Бориса Моисеева. Я, честно говоря, как-то не думал про Моисеева. Ну, наверное, похоже, вы правы. Да, это действительно мой первый режиссерский спектакль. Это первый мой режиссерский спектакль, 1994 год. «Черный квадрат» в театре, который я сейчас имею честь возглавлять. Тогда он назывался «Театр Вольная сцена». Ну да, я понимаю, о чем вы говорите. По времени он поставлен раньше, чем «Кровавая Мэри». Но штука в том, что это еще не был сознательный выбор профессии. Это было желание сделать такое яркое театральное шоу. И у нас еще не было в Минске таких каких-то таких музыкальных, таких кабарешных спектаклей. Какая-то такая немножко глуповатая, но смешная история под названием «Черный квадрат». Я ведь исполняю роль Малевича. Ну какой же это Малевич? Вот такой вот Малевич, Казимир Малевич. Казимир, я кохаю тебе. Я кинула Браніслава, мне няма куды ісці. І ён заб'е нас. Гэта небяспечны чалавек. Пришла прэч адсюль. Я папярэдзіла. Ты пашкадуеш. Александр, расскажите, вы всегда были свободны в выборе актрисы на главную роль? Или это всегда только супруга, дочь? Вы про Зою Белохвостик? Однозначно. Не нужно воспринимать мои слова превратно, но дело в том, что она выдающаяся актриса нашего времени. Это правда. Согласна. И то звание, которое она недавно получила народной артистки, это подтверждение тому.
Она до сих пор, она лидер в театре, она ведущая актриса. У нее настоящая актерская природа. Что я имею под этим? Понимаете, когда актриса боится быть некрасивой и страшной, по большому счету это не актриса. Это красотулька, это кукла Барби, которая только... Есть такой род актрис, он достаточно... Я всегда красивая, я всегда молодая. Ну, это неправильно. Кураж актерский в том и состоит, чтобы выглядеть иногда чудовищно, страшно и некрасиво. В этом есть высший пилотаж актерского мастерства. И у мужчин тоже, но мужчинам проще. Но женщина способная делать это. Для меня всегда есть первый признак – актриса. Актриса не боится, она получает удовольствие от этого. Это очень важно. Як ты думаешь, белизну не сдымать? Нет, Джон, не сдымать. Ты выглядаешь грандиозно, если б я не была твоей жонкой. Я бы тебе закохалась, Джон. Так, берем револьвер. Берем. Ты ведаешь, что я ему зроблю? Ему так резко зненацьку. Руки вгору! І хай тільки поспробує. А йому так знов резко зненацьку. Руки вгору! І тоді воно бачить, що саме жарточки древні. Руки! Хасер. Мэри, скажи дяде Ха. Скажите, а якого Мефистофеля вы тут блытаетесь под ногами? Александр, в своих режиссерских работах вы не отказывали себе в удовольствии сыграть одну из ролей. А вот сегодня допускаете возможность поставить спектакль под себя? Я знаю, что это делать нельзя. И там, где я пытался играть в своих спектаклях, это как-то всегда была вынужденная, что ли, акция. Место режиссера в зале, со стороны. Нельзя занимать одновременно две позиции. Делать спектакль и исполнять главную роль. То есть это возможно. Я не говорю, что это... Но это неправильно. Вы начинали свою актерскую работу в театре со спектакля «Люди на болоте». Потом было участие в фильме Турова. И вот через 30 лет вы ставите спектакль как режиссер. Вот скажите, что двигало вами? «Люди на болоте» для меня какое-то вообще знаковое произведение. Я зачитывался им в детстве. Я помню тот старый фильм телевизионный белорусского телевидения где-то середины 60-х годов, где абсолютно молодой Гарбук, абсолютно молодая Лилия Давидович. Ну, это на натуре снято, есть такой, он должен быть где-то храниться. Потом я попал в театр Янки Купалы, и одна из первых ролей, это была роль Миконора в старом спектакле, который поставил в свое время Борис Эрин. Опять же Гарбук, уже не совсем молодой, но и Лилия Давидович, они опять же исполняли главные роли. Я с большим удовольствием играл этого Миконора, этого большевичка, такого комсомольца. Потом фильм Турова. И когда уже я стал заниматься режиссурой, то, конечно же, я не мог не прийти к этому материалу опять. Единственное, что позволил себе написать собственную инсценировку. Там, кстати, Зоя играет очень маленькую роль. А вот себе вы, наверное, не отказали, да, в удовольствии роль побольше. Себе? Да. Я ничего там не играл. Господи! Опять вынужденная история. Сергей Кравченко рано ушел из жизни, исполняющий роль отца. Спектакль отменять, это, вы знаете, это всегда ЧП, это... Ко мне обратилось руководство театра, что все-таки я как бы в теме, не смог бы я сыграть хотя бы 1 или 2 раза. Я забыл про это. У меня в голове не отложилось, что я глушака старого. Ну да, дважды я сыграл его. А я предлагаю посмотреть следующий фрагмент. Записали, что ли, это? Посмотрим. Поразявляли рот на чужое, голодранцы вошивые. Трассу вам! А не земли, саранча ненажерная. Посмелели без маслака.
Хіба ж такое раней було, каб разъявляли рот на мое Глушаковое. Жили тихо, по-божьему жили. Боялись. Александр, не секрет, что чем удачнее складывается карьера, тем меньше остается времени на личную жизнь, на свою семью. Вот у вас не возникает ощущения, что не додаете вы близким своим людям? Не то, что возникает, я знаю об этом. Но я боюсь остановиться отсюда. Наверное, не додаю вот той традиционной семейности. Ну, у меня и семья такая, их тоже не остановить. А скажите, пожалуйста, вот если вновь связать режиссуру, но в данном случае уже не театральную сцену, а жизнь саму, вы каким-то образом жизнь Валентины, как отец режиссера, режиссировали? Возможно, вместе с Зоей, как родители? Наверное. Сильно? Нет, не сильно. Чуть-чуть помогали где-то преодолеть детское безумие. Куда она могла деться с подводной лодки, если она с маленьких пеленок в театре находится, и с 6 лет она уже играла? Есть категория актеров, которые всеми силами пытаются, чтобы ребенок не стал заниматься этой профессией. Я знаю, таких очень много. Знаете, мне жаль этих людей, мне жаль этих актеров. Получается, что ты свою жизнь вообще на ерунду потратил. Если ты своему ребенку говоришь, театр это кака, а я такое слышал, то чем же ты всю жизнь занимаешься? Ты несчастный, убогий человек, и тебе вовремя надо было уходить, если ты говоришь о своей профессии, что это кака своему ребенку. Чего ж ты занимаешься-то этим? Что ж ты себя мучаешь всю жизнь? Хотя она безденежная, она тяжелая, она трудная, она невыносимая иной раз. Ну, мы ее выбирали, и я, видит Бог, люблю ее до сих пор и буду любить со всем пониманием. У меня другое понимание и отношение, нежели у мои там 17 лет. Конечно же, другое, но не диаметрально противоположное. Я просто знаю тонкости, я знаю тяжести этой профессии, но я знаю и прелести, я знаю высочайший полет вдохновения и стремление духа ввысь, которое иногда испытываешь в жизни благодаря этой профессии. И вот ради этого я никогда не скажу своему ребенку, что театр это кака. Валя, тебя что-то не устраивает в жизни? Меня иногда не устраивает. А интересно, что тебя не устраивает? Ну, что все понятно, что у меня будет дальше. У меня такое ощущение, что ты хочешь сказать, даже твоя судьба была решена вместо тебя кем-то другим. Возможно. Ну, меня же не отправили в какую-нибудь математическую школу. Ну, да. Вы проводили мне тест, на что ваш ребенок больше всего способен? К чему у него есть способности от рождения? Тест не проводился, но... Так получилось. А если бы вы были дровосеками? Значит, ты была дровосеком, Валя. Я была бы дровосеком. Вам бы казалось, что у меня способности... Так как ты женщина, ты была бы начальником дровосеков. Я думаю, что ты можешь пойти, что называется, своей дорогой. Ну, я, значит, пойду своей дорогой. Пожалуйста. Спасибо. Куда, Валя? Валя. Что ты ей сказала? Жартуєш, надо мною смієшся. Лети і слухай, як я вмію. Моя люба, моя мила, ночь твоих песен сказила, взяла сердце моє, взяла сердце мне.
Выбирая пьесу для постановки, что вы ставите на первое место? Я не должен быть безразличен к тому, о чем я говорю. Это должно касаться прежде всего меня. Тогда я буду знать, о чем я буду говорить зрителю. Я люблю театр эмоций, я люблю театр переживаний, я люблю театр небезразличных людей. Может быть, в этом я несколько, не буду говорить архаичен, традиционен, наверное. Ибо сейчас время такого немножко другого театра. Молодая режиссура очень сильно интересуется и увлекается формой. Это неплохо. Я в свое время тоже интересовался формой. Я знаю, что людям интересна жизнь человеческого духа. Это есть объект изучения. Жизнь человеческого, подчеркиваю, духа. Не тела, духа. А формы, да хоть на голове стой. Главное, чтобы это трогало. Пераможцай у номінацыі лепшая сучасная беларуская пастаноўка стаў спектакль «Немой» Нацыянальны акадэмічны тэатр. Как вы думаете, в чем секрет успеха этого спектакля? В основе спектакля лежит повесть. Замечательная, правдивая, честная повесть Адамовича. Знаете, может быть, даже не очень удобная для какого-то традиционного восприятия темы войны. В этом ее и подкупающая притягательность. Как-то не принято было рассказывать не о боевых действиях, а о судьбах людей. Людей, которые формально находятся по разные стороны, скажем так, баррикад. Немец и белорусская девушка. И, конечно же, не могу не отметить художественное оформление Бориса Герлована. Это потрясающие сцены горения деревни, это потрясающая какая-то храмовость сгоревших бревен, космическая сценография Герлована. Она, конечно, приподняла эту историю до невероятных высот. Руки свои облизываешь. Что болит, а? А им не болюче было, деткам. Живым хоть огню, фашист, ненавижу. Все вы фашисты. Александр, когда в театре провал, виноват кто? Режиссер. Да. Когда успех, чья заслуга? Актеров. Скажите, пожалуйста, все аплодисменты достаются им. Никогда не возникало такого чувства, я не знаю, ревности? Есть такая книга отзывов Так. в театре. Такая традиционная. Немножко по старинке. Сейчас вроде интернет есть, но тем не менее книга есть. Какой замечательный спектакль, какая замечательная пьеса, как актерское исполнение на высоте, музыка блестящая. Я плакал, а декорация художником придумана просто... И в конце такая подпись однажды я прочитал. Правда, работу режиссера не заметила. И злость у меня это не вызвало. Я подумал, что я, растворился в спектакле. Человек же не специалист. Он так понимает. Он не увидел режиссуру. Хотя все компоненты, которые он назвал, это и есть, собственно говоря, режиссура. И я был счастлив, я не вру. Я предлагаю сейчас провести небольшой блиц. Ваше любимое блюдо? Жареная картошка. Чай или кофе? Кофе. Мясо или рыба? Рыба. А вино или водка? К сожалению, водка. Ваш главный недостаток? Непоследовательность. Что в себе уважаете? Верность профессии. Вы верите в любовь до гроба? Да. Что такое талант? Божье провидение первое, но немного. А дальше труд, труд и труд. Ваше любимое место в Минске? Площадь Победы. Что-то там для меня сакральное в этом во всем есть. Наблюдают за нами. Молчать. Какая вежливая тишина. О чем сегодня мечтает Александр Горцуев и что его беспокоит? Чтобы все было не зря. Чтобы жизнь твоя была прожита, но не зря. Собственно говоря, ради этого
и живем, чтобы люди лучше становились. Да и ты вместе с ними. Александр, я благодарю вас за то, что вы сегодня были гостем нашего кинозала. Огромное вам спасибо и счастья, и творческих успехов. Я лет 30 кое-что не видел, может даже 40. Вы мне подарили очень сильные эмоции, как будто вернулся в молодость. Тем более, что никогда не видел, не знаю, увижу ли когда-нибудь еще. Большое вам спасибо за такую возможность такого ретро в жизни, вернуться в свою молодость. Спасибо. Паважаныя тэлегледачы, мы былі рады новай сустрэчы з вамі. Рады былі ізноў прыадкрыць для вас вялікія і унікальныя кіна-відэафонды Нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь. Калі у вас з'явілася жаданне набыць відэаматэрыялы для ўласнага архіву, калі ласка, звяртайцеся да нас. Дасылайце свае прапановы, каго б вы хацелі ўбачыць госцем нашай кіназалы. Пакідайце свае пытанні на нашых старонках у сацыяльных сетках. Да наступнай сустрэчы!